следующий хадис в этой главе. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة. Так Ибн Умар, да будет доволен Аллах им и его отцом, сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, несправедливость – это мраки в судный день. Хадис привели оба шейха, то есть Бухари и Муслим. Следующий хадис от Джабира, ради Аллаху анху, который сказал пророк, алейхиссалату вассалям, «Иттаку ад-зульм», бойтесь совершить беззаконие, несправедливость. «Фаинна ад-зульма зулюматун йоум аль-кияма», потому что беззаконие, несправедливость – это мраки в судный день. «Ваттаку шух», остерегайтесь алчности, «Фаиннаху ахляка ман кана каблакум», потому что алчность уничтожила, погубила тех, которые были до вас. Хадис, который привел имам Муслим. Итак, в этом хадисе, или точнее в двух этих хадисах, есть предостережение от такой вещи, как ал-зульм. Что такое зульм? Зульм вообще, как бы изначально его значение в арабском языке накс, то есть недостаток, недостаточность. И в этом значении это слово используется в суре Аль-Кахф. «Кильта аль-джаннатейни атат укалаха, валям тазлим минху шей'a». Оба сада давали свои плоды, валям тазлим минху шей'a. И не делали в этом никакого зульма. Зульма, то есть что? Недостаточности. Хорошо? То есть полностью давали свои плоды. Что касается шариатской терминологии, то что здесь подразумевается под зульмом? Под зульмом подразумевается посягание на кого-то без права. Хорошо? Преступление против кого-то без права. Может быть, это против жизни чьей-то. Хорошо? Или против имущества, или против чести. При этом это может быть в виде невыполнения, пренебрежения обязанностью, или наоборот, в виде чего? Перехода за границы дозволенного и совершения запрещенного. Хорошо? Может выражаться в чем? В невыполнении обязанности или на пренебрежение обязанностью, это зульм, либо в чем, наоборот, переход за границы дозволенного совершения харама. Вот вокруг этого всего вращается зульм. Мы сказали, зульм может быть совершен в отношении имущества человека, в отношении его жизни, в отношении его чести. Как сказал пророк, алейхиссалату вассалям, «Инна димаакум ва амвалакум ва арадакум алейкум харам». Поистине, жизни ваши и имущество ваше, и честь ваша для вас неприкосновенна, друг для друга неприкосновенна. «Кяхурмати йомикум хаза», как неприкосновенен этот день. И дальше до конца хадиса. В отношении имущества, например, пример зульма, пример несправедливости, беззакония в отношении имущества. Как человек совершает беззаконие, несправедливость по отношению к кому-то. Например, утверждает, что что-то, что принадлежит другому, принадлежит ему. Хорошо? Или наоборот, если он что-то должен кому-то, он это не дает. Это два варианта зульма. Например, человек требует от кого-то чего-то, говорит, дай мне это, потому что ты мне должен, а потом приводит свидетелей, лжесвидетелей, которые подтверждают, да, действительно, это имущество принадлежит этому человеку. А на самом деле это не так. Это будет что? Зулим. Потому что человек совершил харам, посягнул на то, что для него является неприкосновенным. Или это посредством чего-то, что он отобрал у кого-то что-то, или своровал, то же самое. Или человек не выполняет то, что является его обязанностью в плане имущества, мы сейчас пример приводим. Да, он должен кому-то деньги, тот человек говорит, дай мне то, что я должен, он говорит, я у тебя ничего не брал. И отрицает это. Это зульм, это тоже беззаконие. В отношении жизни каким образом может выражаться зульм? В чем? Когда человек посягает на чью-то жизнь, не имея на то права. Или, например, ранит того человека, наносит ему раны, или отрезает у него какой-то орган, хорошо, и так далее. Или совершает, например, насилие, прелюбодеяние, или там гомосексуализм и так далее. Это все что? Посягание на жизнь человека. Последний пример связан также с посяганием на честь. Хорошо? Посягание на честь – это третий вид зульма. В чем выражается? Может выражаться в таком привычном, к сожалению, для многих из нас явлении, как гиба, злословие, когда люди злословят друг о друге.
Или казф, когда человек обвиняет какого-то другого человека в каком-то грехе, необоснованно. Это все посягание, это зулм, беззаконие в отношении чего? Чести. Так, 3 вещи, в отношении которых бывает зулм. Но зулм очень страшная вещь. Очень страшная вещь. Пророк алейхиссалату вассалям предостерегая, говорит: зулумату яумаль кияма. Судный день это будут мраки. Представьте себе, мраки это будут судный день. То есть из-за этого зульма Аллах субхану ва тааля заберет у тебя свет в судный день. Мы знаем, что у верующих бывает свет. В судный день у них свет. А кафиры, неверные и мунафики, лицемеры, у них не бывает света. Что касается верующих, Аллах субхану ва тааля говорит: «Яса нурухум бейна айдихим ва биайманихим». То есть свет их распространяется у них спереди и справа. Аллах субхану ва тааля дает свет им, у верующих. Что касается кафиров, у них вообще нет света в судном дне. Нет им света. Мунафики, да, сначала есть у них свет, а потом отбирается у них этот свет. И представьте, человек, который совершает зулм, будет на уровне того. На уровне вот этих вот неверующих или беззаконников. Неверующих беззаконников или кого? На уровне мунафиков. Когда отберут у него свет, да упасет Аллах субхану ва тааля. Поэтому в этом хадисе есть большое предостережение от зульма, от беззакония. Пророк алейхиссалату вассалям, потому что здесь упоминает наказание, угрозу за это деяние. Если просто запрещается что-то в Коране или Сунне, да, это важно. Обязательно нужно от этого воздерживаться. Но если просто упоминается и не упоминается наказание, угроза за это одно. А когда есть угроза за это, то это переводит грех в разряд каких? Величайших грехов. Аль-кабаир. Если просто запрещается это ас-сагаир, малые грехи, не великие грехи. А если за это есть угроза, то это аль-кабаир, из величайших грехов. Но другой вывод из этого хадиса, соответственно, это что? Запрещенность. Раз это аль-кабаир, значит запрещено строго-настрого. Харам совершать зульм. Кроме того, этот хадис указывает нам на такое важное правило: аль-джаза мин джинсиль амаль. То есть деяние, оно бывает подобным воздаянию. Этот человек совершил зульм в этом мире. Зульм, беззаконие, несправедливость. И ему будет что? Зульм, а ему будет воздаяние что? Зулюмат. Воздаяние за зульм будет зулюмат, то есть мраки. Кроме того, в этом хадисе есть подтверждение веры в яумуль кияма. Йомуль Кияма, день Аль-Кияма, судный день. Почему судный день? День расчета назван Йомуль Кияма. Мы с вами говорили об этом неоднократно. По 3 причинам. Первая причина, потому что в этот день люди восстанут из своих могил. Поэтому день воскресения. То есть Кияма буквально что такое? Вставание, восставание. Это день Кияма, когда восстанут люди из могил. Лияумин азим, к великому дню. Йома якуму насу ля раббиль алямин. В тот день, когда люди восстанут перед Господом миров. Вторая причина, почему Йомуль Кияма называется Йомуль Кияма, потому что от кама, да, стоять, для кама что-то установить, потому что в тот день будут установлены свидетели, которые будут свидетельствовать о людях, об их деяниях. Инна ланансуру русулана валладзина аману фил хаяти дунья вайома якумуль ашхад. Мы помогаем нашим посланникам и тем, которые уверовали в этой жизни и в тот день, когда якумуль ашхад, восстанут свидетели. Якуму кияма. Хорошо? День восставания. Дальше, третья причина, потому что в тот день будет восстановлена и установлена справедливость. Хорошо? Мы установим весы справедливости в судный день. И не будет душа ни в чем обижена. Второй хадис был приведен от кого? От Джабера. От Джабера, Аллаху та'аля. Там сказано «Иттаку зульм». «Иттаку», то есть бойтесь зульма. Это приказ? Да, это приказ. То есть глагол повелительного наклонения. Если есть приказ, значит это ваджиб. Значит обязательно нужно бояться зульма, чтобы не совершать его. А если ослушаешься, то это уже будет что? Великий грех. Но другой вывод из этого хадиса, что слово таква,
иттаку, иттака. Этот глагол может применяться не только в отношении богобоязненности, страха перед Аллахом Субхану ва Тааля, но и в отношении чего? Каких-то поступков, каких-то действий. Как сказано здесь, иттаку зульм, да? То есть, бойтесь чего? Зульма. То есть, поставьте викай, защиту между собой и теми последствиями, которые может привести этот зульм. Или сказано иттаку шух, бойтесь чего? Алчности. То есть, это касается деяний. Бывает, Аллах Субхану ва Тааля говорит, как в Коране, «Ваттаку яуман турджауна фихи иля Аллах». Бойтесь того дня, когда вы будете возвращены к Аллаху. Здесь таква касается чего? Дня. Бойтесь дня, когда будете возвращены к Аллаху Субхану Тааля. То есть таква отнесена к чему? Ко времени. Бывает, когда относит Аллах Субхану Тааля понятие таква к чему? К месту. «Ваттаку нара аллати уиддат лиль кафирин». Бойтесь адского огня, гиены, которая приготовлена для лиль кафирин, неверным. И так далее. Какие выводы из этого хадиса еще? Выводы из этого хадиса, что ашух, алчность, это также из великих прегрешений. Потому что сказано о том, к чему это ведет. Сказано, фаиннаху ахляка ман кана каблякум, потому что алчность, она погубила тех, которые были до вас. Что такое алчность? Шух. Алчность это когда человек жаждет алчно, хорошо, того, что есть у других. Хорошо? Алчно стремится жадно к тому, что есть у других, желая и стремясь забрать это себе. Чтобы это было у него. Вот это вот алчность. Чем отличается шух от бухаль, от скупости? Бухаль это когда у человека есть что-то, но он не хочет это отдавать. Понятно? В чем отличается шух от бухаль? И то, и другое в Коране есть. Бухаль и шух. В чем отличается скупость от вот этой алчности? Что скупость это когда у человека что-то есть, он не хочет отдавать. Есть у него, например, знания, он не хочет отдавать. Есть у него деньги, имущество не хочет давать. Хорошо. Помочь действиям нет. Жадничает. Это бухаль. А шух это когда у других есть, и он стремится к этому, чтобы забрать это себе. В хадисе, например, сказано «Аль-Бахиль», тот, у кого бухаль, у кого скупость, скупой, «Ман иза зукирту индаху лям юсалли алей». Тот, который, когда обо мне упоминают при нем, не просит для меня у Аллаха благословения, говорит пророк алейхиссалату вассалам. То есть говорят Мухаммад, ар-Расуль, Расулуллах, и человек не говорит саллаллаху алейхи вассалям. Хорошо? Пророк саллаллаху говорит, это скупость. Это скупость на что? На действие. Скупость на действие. Если человек говорит, я спросил у 3 знающих людей, например, у того, например, знающего человека спросил, или у этого спросил, и этот знающий человек не ответил на мой вопрос, не хочет отвечать. Это пример будет чего? Какого бухля? Какой скупости? Скупости на что? На знание. Или человек скупится отдать знание, передать знание. Хорошо, если человек имеет право на какое-то имущество у кого-то и говорит, я попросил у него это имущество, он не дает, это будет что? Бухаль, скупость на что? В плане имущества. А шух, это что мы сказали? Это когда человек жаждет забрать у кого-то что-то, это будет шух, это будет алчность. Что из них страшнее, шух или бухаль? Шуху или бухаль? Что страшнее? Шуху страшнее. Почему? Потому что, когда скупой, да, это скверно, это очень плохо, но тут, по крайней мере, человек, что не посягнул на то, что есть у другого. Но здесь человек еще хочет посягнуть на то, что есть у другого. И сказано, «Фаину ахляка ман кана каблякум». Она, эта алчность погубила тех, которые были до вас. Погубила как? Погубила в физическом плане, что они погибли, или погубила их религию. И то, и другое на самом деле. И то, и другое. Конечно, алчность губит религию человека. То есть это ихляк, то есть губит в каком смысле? В смысле каком? Не физическом. Хорошо? Но есть и физическое уничтожение. Почему? Потому что когда у людей есть алчность, это приводит к чему? Что они начинают друг с другом сражаться, убивать друг друга, проливать кровь. И уничтожаются люди. Пусть Аллах Субхану ва Тааля упасет от этой фитны. Хорошо, когда люди, стремясь к имуществу, к владению чем-то,
деньгами или землей или еще чем-то начинают что? Проливать кровь друг друга. Да упасет Аллах Субхану ва Тааля. В этом хадисе таким образом есть запрет на что? На шух, на алчность. Иттаку шух. Сказано, остерегайтесь алчности. Кто-то скажет, но человек же устроен так, что он любит имущество, хорошо, это заложено в нем. Мы скажем что? Мы скажем, да, может быть, душа, да, она любит имущество, любит добро, но верующий человек, может ли он позволить своей душе делать то, что ей заблагорассудится? Нет. Ты силой своего имана, силой своей религии должен побороть это чувство алчности, не позволить проявиться ему, но направь его в другое русло, как говорит Ибн аль-Кайим. Направь его в другое русло какое? Стремись побольше совершать благих дел. Побольше намазов, побольше зикра, побольше присутствия в кружках знания, хорошо, получай знания побольше. Вот, пусть эта твоя алчность выразится в том, что угодно Аллаху Субхану ва Тааля. Прояви там эту, если можно это так назвать, хорошо, это стремление прояви там. Другой вывод из этого хадиса, что нужно считаться с теми событиями, которые произошли в прошлом, с предшествующими общинами. Учитывать это обязательно, брать из этого назидание. Потому что пророк алейхиссалату говорит, это погубило, алчность погубила тех, которые были до вас. Если это было причиной их гибели, то почему ты думаешь, что это не может стать причиной гибели этой уммы? Хорошо? Так, деяние, которое было губительным для предшествующих общин, оно является губительным для этой общины также. А некоторые говорят даже еще и более того. Почему? Потому что эта община, она лучшая из общин. Лучшая из общин. И поэтому наказание ей за такие деяния, оно что сильнее. Почему? Потому что раз Аллах избрал тебя, ты в этой общине, избрал эту общину, это требует от нее наоборот чего? Благодарности Аллаху Субхану ва Тааля. Больше, чем это делали другие. Если ты совершаешь эти скверные деяния, соответственно, и наказание также. Смотрите, что Аллах Субхану ва Тааля сказал женам пророка, алейхиссалату вассалам: «Ма яти минкунна бифахишати мубейна, юда'аф лаха аль-азабу ди'фейн». Кто из вас совершит явную мерзость, будет удвоено ей наказание. Субханаллах. И наоборот сказано: «Ва ман якнут минкунна лилляхи ва расулихи, وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرًا مَرَّتَيْنِ». А та из вас, которая будет покорной Аллаху, Его посланнику, и будет совершать благие деяния, ей будет дана награда вдвойне. Так, которые имеют особое положение перед Аллахом Субхану ва Тааля, особый почет, им, если они совершают благое, двойная награда. Умножается награда. Но если они совершат преступление какое-то, им, соответственно, что? И наказания также удваиваются. Просто чтобы это было понятнее. Смотрите, если есть у тебя какой-то близкий друг, которому ты очень доверяешь, хорошо, который показывает всегда любовь свою к тебе. Да, и в его сердце есть любовь к тебе, и он совершает действия языком своим, хорошо, и органами показывает тебе свою любовь, ты видишь от него всегда добро, ты любишь его, он очень близок к тебе, очень. И вдруг этот человек совершает какое-то зло в отношении тебя, языком или действиями какими-то. Может быть, то, что он совершает, во много раз меньше того зла, которое совершает в отношении тебя кто-то другой. Но, когда делает это он, тебе это кажется очень страшным и чудовищным. Очень тяжело от него воспринимать такое. Почему? Потому что он близок к тебе. Другой это сделает, или сделает хуже, чем это, но для тебя это покажется легче. Хорошо? Как бы то ни было, что мы скажем, если алчность стала причиной гибели тех, которые жили до нас, то также она станет причиной гибели, если будут совершать это мусульмане, и гибели и мусульман, поэтому нужно не забывать об этом. Пророк алейхиссалату не случайно это сказал, просто нам напомнить, сообщить нам, что были уммы, их алчность погубила. А нет, для того, чтобы мы остереглись этого, предостерегая нас. То, что другой вот из этого хадиса, что если какое-то деяние совершали раньше, и за это было какое-то наказание, то, что случилось за какое-то деяние с другими, то же самое, если такое совершается
мусульманами, то также вот и их постигнет то же самое, случится с ними то же самое. Единственный момент, вопрос, где есть исключение для мусульман, это то, что мусульмане как умма целиком не уничтожены будут Аллахом Субхану ва Тааля. Это Аллаха милость, ответ его на мольбу пророка алейхиссалату вассалам. Он попросил Аллах Субхану ва Тааля, чтобы Аллах не уничтожал его общину целиком, как это было с предшествующими общинами. Как уничтожались целиком общины Люта, или Салиха, или Гуда, или Нуха, алейхиссалам. Эта умма так целиком, какое-то, например, стихийное бедствие пришло и всех уничтожило, эта умма так целиком не будет уничтожена. Это отличие этой уммы, альхамдулилля раббил алямин. Это то, что касается данного хадиса. И просим Аллаха Субхану ва Тааля, чтобы Он вел нас к наилучшим нравственным качествам и уберег нас от скверных нравственных качеств. Ва саллаллаху салям аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Альхамдулилля раббил алямин. Ва джазакумуллаху.